Ребят, привет. Значит, такая история сегодня, как бы рассказать хочу. Человек просто рассказал, знакомый. Вот, смотрите, значит, человек является как бы так клиентом нашим по СТО. Иногда к нам приезжает на выходные, на праздники. Он как бы сам проживает в город Москва. Ну, здесь у него, видимо, там в регионе дом, дача, не знаю. Ну, вот ездит сюда и к нам иногда заезжает, там что-то поделать. Там машинка у него не свежая уже. Шкода, там, Октавия, Универсал уже там 15-летней давности, ну, как бы еще в таком нормальном состоянии. Ну вот, говорит, значит, слушайте, что, говорит, сейчас было со мной. Выезжаю, говорит, из Москвы, прям буквально на днях. Еду, говорит, по МКАДу. Начался дождик, говорит. Слышу, говорит, сзади протекает, говорит, что-то мне там капает. Остановился, говорит, посмотрел. В багажник льется вода в салон. Что такое, говорит, стекло отклеилось, что ли? Блин, говорит, надо заехать на станцию, может, там подклеют или что-то. Хотя на самом деле это у него там, потом он показал, там третий стоп протекал просто под резинку, который в крышке багажника расположен. Ну ладно, не столь важно. Вот, значит, говорит, еду, заезжаю на МКАДе на первую попавшуюся станцию, заезжаю, говорит, в ворота, оставил машину и, говорит, пошел в гараж туда разговаривать. Ну, как бы, говорит, там нашел человека, говорит, там общаемся с ним, стоим. Тот говорит, ну, сейчас мы, говорит, такими работами не занимаемся, у нас человек в отпуске, хотя он даже не вышел, не посмотрел, что там реально с машиной, откуда капает. В общем, так и так, ничего не делаем, мы больше там по кузовщине, по ходовке, там, по движкам, по покраске, в общем, такая тема. Ну, что, нет, нет, говорит, как бы за это денег не берут за спрос. Да я, говорит, вышел спокойно, говорит, иду к своей машине, говорит. Обратил внимание, возле моей машины человек стоит какой-то там, говорит, в спецовке, в робе, автослесарь, может, там, рабочий какой-то. Я, говорит, дверь открываю. Он такой подходит, здравствуйте, здравствуйте. А вы, говорит, куда, в какой бокс заезжаете? Он говорит, в смысле, не в бокс. Я, говорит, как бы еду, говорит, там, по своим делам домой. Он говорит, не, а вы же что приехали сюда? Он говорит, ну, как бы вот проблему решить, там, так и так. Он говорит, а вам вообще нельзя ехать. В смысле, говорит, нельзя ехать? Ну, а вы, говорит, идите сюда. Он говорит, в смысле, как не пойму, нельзя ехать? Говорит, я приехал, все нормально, все, говорит. Ну, что, говорит, подводит меня, говорит, сзади к машине и показывает. Что тут, говорит, у вас? Я, говорит, смотрю и опешил. У меня, говорит, выхлопная труба вся в масле, багажник весь в масле, бампер, все, говорит, залито полностью брызгами, говорит, дорожка, говорит, масло там из выхлопной трубы чуть ли не до МКАДа. У меня, говорит, челюсть отвисла. Как бы человек уже этот в возрасте нашем, ему там уже 65 лет. Он говорит, я не понимаю, в чем дело, что случилось. Ехал, все нормально. Я, говорит, конечно, не такой тормоз вообще, говорит, но понимаю, что если бы так масло жрало, говорит, машина дымила. Он говорит, да это у вас, наверное, вот буквально вот сейчас по трассе случилось, там, наверное, может там перегорели, может что-то еще, может там прокладка, может там двигатель. В общем, непорядок какой-то, вы ни в коем случае, говорит, не едьте никуда. Ну, блин, тот наш клиент думает, что ж, блин, правда, неужели правда что-то с машиной случилось? Фиг его знает, уже, говорит, задумался. А этот, говорит, мастер меня там всячески уговаривает, говорит, давайте, говорит, быстро туда подъезжайте, и все, и глушите машину, говорит, как бы все. А что, говорит, делать? Давайте я сейчас вам диагностику быстренько проведем. Там, говорит, диагностика у нас как бы недорогая, там 1500-2000 рублей стоит. Сейчас все вам проверим, там, даже можем там сказать по работе, сразу обсчитаем все вам, что как надо. Потому что вот у вас двигатель капитально гонит масло, говорит, ехать вообще ни в коем разе никуда нельзя. Да, блин, я, говорит, уже засомневался, реально, говорит. Что ж, говорит, такое-то, елки-палки. Вот это, говорит, заехал. Может, удачно заехал, правда. Ну, говорит, давайте подъедем, говорит, туда. Подъезжаем, говорит, к гаражу. Машину сказал глушите, все, в общем, никуда больше не двигайтесь, все, прям не заводите вообще. Я, говорит, сейчас буквально вернусь там через 10 минут. Ну и ушел, говорит, мастер. Сижу, жду, говорит. Ждал, говорит. Что-то, говорит, у меня мысля такая, бах, а надо, говорит, масло посмотреть на щупе. Открываю капот, говорит, машина как бы уже там постояла, остыла. Достаю щуп, масло в норме. Че за дела, блин? Ну, сижу, говорит, жду, выходит. Он говорит, вы знаете что? Мы, говорит, как бы все прикинули, там, диагностику, говорит, вам давайте бесплатно сделаем. Говорит, давайте мы, говорит, так поступим. Вы, говорит, сейчас загоняете, мы, говорит, там по ремонту уже прикинули более-менее. Как бы если там даже, говорит, там, в худшем случае, там, говорит, вам обойдется там ремонт тысяч там 60-70, говорит, как бы.
не больше. Потому что, говорит, тут у вас серьезно, наверное, поломка, скорее всего, будет. У нас, говорит, не переживайте, как бы запчасти все есть, говорит, у нас тут как бы в наличии на все машины, магазин у нас свой здесь автозапчастей. Вот. И как бы там ценники у нас такие самые-самые дешевые, говорит. Он говорит, да нифига себе, 60-70 тысяч, это вообще, говорит, просто пипец. С чего, говорит, вообще это взялось? Ну, тот говорит, потому что, говорит, мало ли, может, там придется, говорит, блок вам растачивать, может, еще что-то, говорит. Ну, это, говорит, я вам как бы самую крайнюю сумму назвал, то есть, там, возможно, в разы меньше будет. Там, вы, говорит, оставляете машину, говорит, давайте, говорит, записывайтесь, и как бы все. Ну, наш клиент думает, блин, неужели правда, что ж делать-то? Он говорит, давайте, говорит, я сейчас позвоню, говорит, своим знакомым. Меня, говорит, человек приедет, говорит, заберет сейчас на укаторе, говорит, в сервис заеду, там, в другой. То говорит, да вы что, даже вообще не пытайтесь никуда трогаться, никакой какой укатор. У нас, говорит, тут все дешево. Запчасти там самые-самые-самые дешевые. Тут работа, у нас все дешевле гораздо, чем у других. Короче, говорит, всячески меня уговаривал. Я, говорит, ему говорю, ну ладно, давайте я подумаю сейчас. Подумаю, говорит, и как бы вам скажу. Тот говорит, ну давайте думайте, не тяните, типа туда-сюда. Ну и ушел, говорит. Я, говорит, сажусь в машину, разворачиваюсь и уезжаю. Доезжаю опять до ворот, говорит, меня там, говорит, молодой человек останавливает. Блин, да что такое опять, говорит. Подходит, говорит, слушайте, говорит, я вот, говорит, наблюдал за это время, за все время, как бы за вами. Вы, говорит, здесь машину оставили. Я, говорит, такой же клиент, как и вы, хотел сюда заехать. Вот этот слесарь, говорит, подошел, достал из соседней машины, говорит, из багажника большой шприц, зафигачил вам, говорит, масло, полную трубу. Шприц, говорит, который вот заливают масло в коробке, там, здоровенный. Обрызгал, говорит, вам все. И, говорит, пролил туда, говорит, типа, у вас стекло масло. Я бы, говорит, в любом случае вам не дал бы ремонтироваться, предупредил. Просто как бы последил за ситуацией. Наш клиент вообще, говорит, я просто опешил, говорит. Я, говорит, думал, что развод. И сомневался, говорит, и просто, говорит, был в шоке, говорит. Ну, тут я, говорит, конечно, немножко успокоился, говорит, плюнул на все, не стал ни с кем не ругаться, ничего. Сел, говорит, спокойно и уехал. Так что вот так вот, ребят, не ведитесь ни на какие разводы. Если в такую ситуацию попадете, не дай бог, звоните там кому-то знакомым, там, кто понимает в машинах, как, так, что, почем, там, проконсультируйтесь, посоветуйтесь, там, не знаю, там, как-то там своими там способами, может быть. Ну, ни в коем разе не поддавайтесь на такие уловки. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Всего доброго. До свидания. Вытри слезы, отдохни немного. Я русская дорога.